Вот ваш покорный слуга сидит в костюмах казахстанского производства. Могу вам показать. Вот. Казахстанская легкая промышленность. И туфли у меня тоже казахстанские. А эксперимент вот какой. Я у вас человек новый, всех в лицо не знаю. Есть тут директор обувной фабрики? А, как же есть. Я директор. Очень приятно. Я извиняюсь, вы ботинки какие носите? То есть, как? ФРГ, фирма «Саламандра». Хорошая фирма. А теперь будете носить ботинки своей фабрики. Целый месяц. За что? А в этом и есть суть эксперимента. Что производите, то и потребляете. Да. А вы у нас кто будете? Я? Начальник транспортного управления. Ага, понятно. Выходит, мне теперь городским транспортом ездить? Целый месяц. Так. Теперь вы. Нет, не имеете права. Я жить хочу. Я не хочу в могилу. Не хочу в могилу. Это уж чересчур. Он что, директор кладбища? Директор треста столовых. Ах, столовых. Ну, эксперимент экспериментом, а рисковать кадрами мы не можем. Вот именно. Кадров не хватит.